курочки. Давай, кинем курочки. Пошли яичко смотреть. Пошли. Давай. Ну-ка, где же наши там яички? Да будет Ага, свет. Петушара тут охраняет. Не просто так. Да, гаденыш такой. Так, ну-ка, смотри, есть яйца? Точно? Нет? А ну смотри, у этих есть курочек яйца? Нет. А ну вот так. Шо ж ничего не нанесли? Вчера полно было. Как я же собрала утром. А, бабушка, ну ты нам всю малину, блин, это... Дай яичко, дай яичко. Ах ты ж, дай нам яичко. Мам, потом ты удивляешься, что у тебя руки проспухают. Ай-яй-яй, нельзя так... Ой! Нельзя так клеваться, ты чё? Вы что такое? Ух ты! Нельзя так клеваться, ну-ну-ну! Ай! Я тебе... Ух ты какая курица! Где хорошая девочка! Я тебе... Уж ты! Не хочет яйцо отдавать. Дай наше яичко. Ой. Ну-ка, давай, другой туда полезем, посмотрим. Ну-ка, там есть? Нету? Нашла? О, мы нашли яичко. Ура, да, Настя? Ура, яичко. Ура! А ну-ка, давай глянем. Ты не будешь клеваться? Да только Вочка сидит, наверное, мать, что ты к ней лезешь? Она уже... И та все время сидит. Ага, уже 2 яйца снесла. О, Что сидит? Не знаю, постоянно вот эти две сидят. они будут сидеть все лето. Почему? Ну, потому что... Настя, гля, баба сколько нашла. Да. Много баба нашла? А это старая, она уже в авторитете. Ну, какая? Скажи, что тут вы мое спокойствие нарушаете? Поругай. Нельзя, дай нам яичко. Уж ты какая. Ну неси домой Пойдем? яички, Пойдем? Настя. Пошли. На, маленькая, вот от декоративного. От декоративной курочки яичко. Неси А теперь. тот большой курочки. Тот большой курочки. Пошли. Под ноги смотри. Понесли, понесли. Вот Настя яички у нас нашла. Молодец. А там вот сидит с Маклем, слышишь? Ага. Она сидела с утра. И мне кажется, она хочет снести яйцо. Да не бойся, ты не съешь. Ну что бы она еще сидела там? А ну, посмотри, за Настя, сейчас я верю. Пошли яйца понесли. На летнюю кухню. Ну, не летнюю, еще мы сюда не приехали. Летняя кухня, сарай, да? Давай, подыму тебя. Ложи. Молодец. Так, курица? Да, интересно. Да. Похоже. Во. Во, слушай, во какие, оказывается, не яйца. Подожди, сейчас я возьму. Сейчас я у нее выжму. Ай, ой. Ай, ой. Да. Еще не переехали на летнюю кухню, поэтому не прибрано здесь с зимы. Я все время думала, какие же у нее яйца. Я только сейчас поняла. Вот они ее яйца. Ты видела? А ну там больше нету, а то я снимала даже. Нету, по-моему. Что я таких не снимала. Да тут ласточки гнезда понаделали, ты посмотри сколько. Отличаются. Те круглые, Вон, да. декоративные, эти глянь длинные. Ага. Да? Прикольно. Сейчас я положу, может, она сядет на лицо.